Как часто вы встречаете объявления о поиске пропавшего питомца? Животные, даже несмотря на свой развитый эволюцией нюх, не всегда могут найти дорогу домой. Особенно если они ранены. Как правило, их замечают неравнодушные люди. Но поскольку никаких контактов им не известно, то связаться с хозяевами не предоставляется возможным. Специально для таких случаев мы предлагаем сервис поиска питомцев по брелочку с QR-кодом. Как же он работает? Вам необходимо заполнить анкету. Она будет доступна по ссылке, вшитой в QR-брелок. После получения брелочка вы вешаете его на ошейник питомца, и в случае пропажи люди смогут получить ваши контакты, отсканировав код любым смартфоном. Все просто!